Красавчики стоят прямо здесь, на жарежку. Грибочки, смотри. Нормально. Там еще по дороге сколько было. Вот беленький луговичок. Белые, да, луговики. А вон красноголовик.
Еще, смотри, какой мощный. Тут грибов море, блин, да? Вон еще один. Нормально. Всем привет, ребята. Ну что, хорошая вылазка нарисовалась. Я опять с ребятами, с которыми выезжал недавно. Сегодня они меня пригласили на Таежную речку. Забрались прям в нереальную дичь. Бедная Нива тащила прицеп двухосник полными лодками. В общем, ребята, сегодня тайга, сплав, рыбалка. Красота. Погода шикарная. Раннее утро. Часа 3, наверное, мы шли. Ну, в общем, ребят, на реке. Все, ладно, у нас разгрузка. Столько грибов, ребята, жесть, просто грибов немерено. В общем, все, начинаем. Дальше потом буду рассказывать, показывать. Короче, погнали. Я думаю, нахуй. Лучше на берег. Все, машина уходит. Наши машины. У нас сегодня 3 лодочки. Ну ничего, пойдет. Ну давай. Он обычно визинг приезжает на куда-нибудь, прицеп подцепляет, разворачивает так. Пока ложим, да? Мотор. Так, друзья, ну что, мы все слепанулись. Такое местечко здесь. Подъезд. Сегодня я пользуюсь лодкой у ребят. Ривьера 340 и 2 Ривьеры 320. В общем, на пятерках. Тахатсу пятерка и 2 Хайди. Кстати, у меня точно такой же мотор был. В общем, я тут грузовой. Нагрузили меня. Женя грузовой. А батя у Жени. В общем, Серега сын у Жени. Сам Женя и батя у Жени. Семья, короче. Они как бы налегке, на лайте. 2 взял спиннинга. Не знаю, будем смотреть, ребята, что как. Здесь в этих местах есть даже харюзок. Так что может и харюза поймаем. В общем, посмотрим. Комара, ребята, ужас. Пока грузились, таскали, спотели все. Фух, жесть. Ну, в общем, как-то так уселся. Сейчас достану приманки. Заряжу спиннинги. Это такой более жесткий. У меня будет, не знаю, может патролинг какой-нибудь. Шимано катана без вершинки. Сломал, блин, жалко так, ё-моё. Такой у меня парень был работящий. И взял ультрик. Естественно. Это на вертушечку. На маленькие воблерки. Так, ну что, зевник достал. По приманкам. Крупные воблера. Это если троллингом пойдем. Троллингом по-любому пойдем. И, в общем, наборчик под такие реки. Это, естественно, маленькие воблерки. Маленькие вертушки. Колебалочки.
и все остальное. Сейчас приготовлюсь. Поводочек обязательно вольфрамовый поставлю. Что-нибудь сейчас, ребят, соберем здесь. У меня перетряхнуло все. Ну, в общем, вот такого макара все. Вертушечки, колебалочки маленькие такие. В общем, все, что нужно для этой речки. Посмотрим. Начну, наверное, с вертушки кислотной. У нас она работает такого плана. Так что как-то так. Сейчас тут уложимся. Надо немножко привыкнуть. То загрузились. Тут у меня палатка большая. Все остальное пробуем. Водичка бежит. Ну все, давай пятерочка. Бомбовские. Вообще красота. Как интересно, с рыбалкой будет. Как интересно будет с рыбалкой. Будет щука брать? Не будет. Речка с характером такая. Бывает хорошо дает, бывает нифига. Мутноватная водичка, конечно, мутноватная. А так, места, конечно, бомбовские. Медведей здесь, говорят, очень много. Не знаю, поставил косодаку, воблер. Надо сейчас ключик подобрать тоже. На что будет брать? Все-таки 4 спиннинга. Ну, я имею в виду 4 разных приманки. Так что кто-то на что-то все равно найдет. Пока нет понимания, ребята. Пока будем пристреливаться. Травы вообще море. Травы море. Травушка. Коряженьки такие интересные. В общем, пробуем, ребят. Посмотрим. Блин, не дает проводку сделать. Тина вот эта самая плохая. Вообще, воблер забивает. Все, ребята, в бобрах. Вообще все. Просто все берега в бобрах. Тут бобров ужас. Что-то в последнее время даже пахнет бобром, ребята. В последнее время что-то у нас не стреляют их. Хотя хорошее лекарство у бобра. Струя называется. Все, смотрите, друзья. Там. Охренеть. Речка лесная такая, местами солнышко, а местами тенечек, не жарко. Троллингом вообще невозможно. Я уже поставил 1,20 м заглубления. Все равно, короче, забивает травой махом. Речка цветет, блин. Ребята куда-то умотали. Догонять надо. Это, ну, чисто маловиденькую блесну поставил. Черная. Ну, такая, черными полосками, желтоватая. Да. Так, друзья, первая поклевка у нас. Блять, как будто бы на блесну лучше берет, но, сука, с ходом пиздец, блядь. Воблер, да, блядь, если зацепился бы в куй, он уже скинул. Понятно. Так, ну что, ладно. Тогда тоже поставим. Просто на воблер невозможно, ребята, идти. Вообще сразу зацепляется. У меня есть Непс циклоп. Подделка. Вот такой здоровый, зеленый. Попробуем на него прогуляться. Ребята уже, смотрю, уехали. Надо догонять. Ладно, что, попробуем. На блесну. Говорят, на блесну. Мы прогуляемся. Ну, что, пойдет.
Пока Харюза не видел, ребят, что плещется. Так что посмотрим. Ну, это понятно, что на перекатах он. Так, в целом. Бать, с тобой так, воздухом. В общем, ребята, 2 поклевки. Вот у Женька. Вот на такую чудо. Вот она работает. Посмотрим. Вот все, друзья. Перекусили. Байнаю налили. Сейчас пойдет дело. У Женька взял блесну. У меня колебалок нету. Я не рыбачу на эти колебалки. Ну а здесь походу придется. В общем, взял такую. Ну и в общем еще вот такую взял. Продолжаем, что? 2 выхода. Точнее 2 схода у Женька. Тоже, говорит, не крупная, в районе килограмма щука. Так что будем смотреть дальше. Вот, друзья, для сплавов. 5. Блин, вообще огонь. Жалею, что продал свою 5. Вот сейчас у меня 2-я лодка появилась, 310-я, 320-я. И вот, в общем, блин, моторчик вот такой нужен. Ну, все равно как-то вот какие-то места тебе нравятся, обкидал. Остановился. Блин, красота. Вот все-таки с мотором повеселее. Течения практически нету, допустим. Ну, вот. На веслах тоже не то пальто. Кстати, старый мост, друзья. Впереди. Не знаю, для чего сделан он. Женя говорит, что здесь лес вывозили. Батя у Жени говорит, то, что для сенокоса делали местные. Не знаю, в общем. Ну, мост вот. Такая, блин, коряжина к ней прибилась. Жесть вообще. Да. Красота. Красиво, базара ноль вообще. Очень красиво. Да, друзья, смотрите. Вот, ставни стоят, мост. Да, охренеть, блин. Ну, уже заросло все, смотрите, даже заезд. Даже не поймешь, что тут что-то было раньше. Вот такие мосты раньше строили. Шикарный тут берег, коряги такие жесткие. Странно пока. Рыба есть здесь, ребята. Здесь рыбы много. Но не берет пока. Не знаю. Лично у меня пока еще не удара. Пробуем всякий этот. Ладно. Погнали. Березовую рощу, ребят, смотрите, как прикольно все это выглядит. Березы прям огибают реку. Интересно, конечно. Красиво очень. В общем, пока не покоряется, ребята. Таежная речушка-то. Пока Женек только поклевку видел. Я еще не удара. Ребята тоже. Не дает пока. В общем, такие тиховодки прохожу троллингом на блесну. А перекаты вот буду откидывать. Такой пока план. Пока ничего не могу сказать.
Ну, опять же, день. Вечером, мне кажется, повеселее все равно будет. Как ни крути, это везде так. Ладно, посмотрим. Какая-то, ребята, плетенка. Какая-то плетенка. С воблером. Прикольно. Смотрите, братцы, кого надыбал. С поводочком, все дела. Интересный такой вариант. Ну, ходят, значит, тут рыбаки. Троллингуют. Что запутанный. С поводком, да. Лопата такая. Какая-то интересная. Специально, наверное. Чтобы не заглублялся сильно. Я думаю, уже все. Спиннинг же не поймаю. Ну ладно. В коллекцию. Посмотрим, кстати, как работает. Да ладно, ребята. Со спиннингом, представляете? Вот это да. Кого-то, короче, тупо выпал. Тупо, короче, у кого-то выпал с лодки. Да, такого я еще не находил. 7,28. Катушка такая неплохая еще, я бы сказал. Ладно. А вот этот трофей, так трофей. Ну, вроде, ребята, все достал, отпотал. Катушка такая 3000-я, неплохая. Но он сильно не заилистый, не замытый, ребята. То бишь, видно, что ну, как бы недавно. Прикольно. Прикольно, ребята. Вот река как встретила меня. Спиннингом. Сейчас помоем его. И на вооружение поставим. Да, нормальный спиннинг. Вот так вот, третий. И, в общем, ребята, воблер. Смотрите, какой интересный. С такой тупой лопатой. Ну, как раз вот под такие реки. Наверное, на него и попробуем. На связи, ребята. Да, слышу. Прикольно, кстати, играет, ребята, воблер вот этот. Такой пассивный такой. Мотает со стороны в сторону. Вот его твичить, да, классно. Троллингом, может, он не пойдет, а вот твичить вообще огонь. Такие места, ребята. Где щука, а? Ё-моё. Поклевка, ребята. Наконец-то. Щучка. Щучка неплохая. Такая. Ах ты, зараза. Шла еще. Что-то фрикцион. Больно, ребят, я. Больно слабенько я, конечно, сделал. Ну ладно. Да, что-то я... Ух ты, там какой перекат. Расслабился. Ну, в общем, белая вертушка, ребят, сработала.
с-под коряшки. Ну, места тут такие, вот видно, чуть четкие. Ладно, не наш. Фрикцион, конечно, да, у меня детский был. Это мой косяк. Не знаю, почему я так его спустил. Ладно. Щука килограмм сход. На ультралайт, конечно, прикольно, ребят. Килограммовая рыба уже так себя показывает. Блин, круто. Блин, ну что-то как-то. Но места, ребят, бомбовские. Смотрите, какие. Конечно, тут щука должна быть. Отлично. Спиннинг, сход. Уже радует. Ну, неактивная, походу. Плохо берет. У Женьки тоже. Все поклевки, все сошел. Харюза, конечно, он уже, говорит, поднял и все. Ладно. Кайфуем дальше. Блин, тут стопудово, ребят, Харюз по-любому стоит. Такой перекатчик лютый. Ступеньки такие классные. Да, с рыбалкой пока не удается. Потихоньку, ребята, проходим речку. Ну, явно, если вот остановиться и идти в заброс, толк будет по-любому. Потому что места классные. Троллингом проходишь, все равно как бы не так тщательно. Мне так кажется, все равно заброска, она как-то лучше под коряшку где-то, под травочку. Но опять же надо идти, потому что расстояние не маленькое. Надо идти. Перекат за перекатом, в общем, ну, места красивые. Ну, с рыбалкой пока тихо, ребят, ну, особо нету. У меня, считай, один сход, грубо говоря. Не знаю, как у ребят, в данный момент что-то есть. По рации вроде ничего никто не говорил, я иду самый последний. В общем, такие дела. И кто-то, вон, ребята, валяется. Бобер, что ли? Нормально, блин. Собака, ребята. Ну, собака, получается, ошейник, потому что... Фига себе. Вот дела. Что случилось? Что-то случилось с ошейником. А здесь, друзья, тропа. Смотрите, натоптана. И тропинка пошла в лес. Скорее всего, здесь изба. Ну вот, откуда собака, наверное, и валяется. Ну, она же не могла здесь просто так прийти сюда, правильно? Дать у охотников. Вот следы. А за тем поворотом собака. Можно было выйти посмотреть, но не будем. У нас перерыв, ребята, 12 часов. Сейчас перекусим что-нибудь. В общем, иду до мужиков. Пообщаемся опять, прикинем, что к чему. Места лютые, блин, ё-моё. И он только в конце начал. Что-то говорит, пиздоболит, он говорит, бля, батарейка застыит, он потом начинает, ну, говорит. Он нас хочет попадать в ГЕС. Куда? В ГЕС. Ты? Да поедем. Ну, ты мне сейчас говорил. ГЕС надо, блядь, так и, сука, лето опять сейчас пройдет, нахуй. Все хочу, сука, с этим. Ну вот и хозяева собаки, ребят, нашлись. Вчера, говорит, убежала собака. Да. Чисто медведь, говорит, лось работала. Походу дралась с кем-то. С медведем или с лосем. Да, жалко. Ну вот хоть какие-то люди. Вообще, думаю, никого не было. Цивилизация, да. Ну что, друзья, перекусили, отдохнули немножко. Увидели местных. Собачку жалко, да. Рабочая, говорит, собака была. Вчера, говорит, ушел за лосем и все, не знаю, что случилось. Дрался, наверное, скорее всего. В общем, идем дальше. Время 2 часа. К вечеру должно, мне кажется, раскрываться все равно. А так вот у ребят тоже тихо. Все, говорит, перепробовали. Тишина. Короче, таким же темпом, друзья, пойду. Троллинг и хорошие места, обкидка. Можно, конечно, обкидывать, но, блин, очень долго получится.
Так что погнали. Вот так. Килограмм, может, чуть-чуть до килограмма. Щука, да, Жень? На этот раз хорошо цепанулась. Нам все 3 сзади, как его, крючка. Ну, красавчик, молодец. Женек поймал. Ура! Даже сказал, жадно, блядь. Ура, ребята, распечатали. Речечку-то. Да не дается. Ух ты, кто тут сыграл так? Прикольно. Травы, ребят, немерено, просто немерено вообще. В аккурат, блин, закидываешь, и то, вот, смотрите, вот а еще такая трава. Не вот просто вот это, как бы, она тина вот эта, блин. Тут кто-то сыграл. И лес, наверное, скорее всего. И хорезок небольшой. Что-то троллингом, что-то так обкидываем. Ну, к вечеру, мне кажется, должны разловиться. Должны поймать по хвосту хотя бы. Это уже проверенный этап. Или рано утром, или к вечеру все равно выходит. Ну, на сплав идешь. В любом случае этот период надо будет проходить. Попадается, конечно, но редко. Редко, очень редко. Все уже на к вечеру лучше поклевывает. Мне кажется, все равно поймаем. Глухарь, ребята. Да ну нахрен глухарь. Слышали? Видели? Глухарище здоровый. Сидел тут. Видел меня. Потом все-таки решил свалить. Тайга, ребята. Дичи много здесь. Глухарек. Вот это обрыв, ребята. Вот это берег. Смотрите. И там бор. Там бор. Вообще огонь. Смотрите. Ай, красота. Метров 30-40, наверное. На камеру-то непонятно. Вообще круто. Заводчик, Огонь. ребят. Ага. Надо протаскиваться. Друзья, не хотит. Вот тут сейчас он плескался здесь. Я издалека увидел, что прыгнул. Ни тычка, ни подбиончика вообще не хочет он блесну. Хотя у Женьки на колебалку хапнул мне. 3 вертушки уже поменял. Охота поймать просто. Не то что щуку поймать, а вообще. Ну сегодня не клюет вообще ничего. Так что как-то так. Червя может, да, он хапнул бы или мушку. Может быть и соблазнился. Да, не люблю, конечно, вот когда вот так. Ну, нет понимания вообще никакого. Ладно, мучаем. Очередной перекур у нас. Решили идти полным ходом до лагеря. Время 4:30. Примерно мы уже понимаем, где мы находимся. В общем, не берет, ребят, сегодня щука. Вообще отказывается. Здесь рыба есть. 100% есть. Так что пойдем полным ходом.
Нашли такое местечко интересное. Тоже обрывы всякие крутые, неудобно. А тут такой подъезд, как раз 3 лодочки, сушинка и что-то так натоптано здесь. Не знаю, может рыбачат. Короче, решили здесь, ребят, уже никуда не пойдем. Прошли поселок. Так что нормально. Здесь закайфуем. А? Смотрите, ребят, что есть. Скатерть туристическая. Все как у людей. 5 штук. Только я не могу найти конец здесь. А? Ну хуй его знает, завязано. В Африке завязано. Вот так вот. Вату не катаем, как говорится. Потом там распилю просто. Да. Горох. Вроде бы выбрал, что не жульгает. Ага. Да ты что ли горох перетирать? Нет, горох у меня. А, да, думал, горох. Это свинина, да. Если так же ничего не будет, то смысл там что-то. Вот за этого, наверное, связи нету, да? Вот за Вильбасского моста. Вам не нравится, я не знаю. А потом что там можно? Но раньше я так было, не знаю сейчас. Не прибрал. Может и есть. Посмотрим. Если проспим утро, то я думаю, можно с лайков вызывать на Вильбасскому мосту, да? Че, пошел горох? Если не проспим утро, то... Ой, блядь, чухло меня. Ой, блядь, жопа у меня вообще квадратная там. Тому? Ну что, господа, будем пробовать гороховый суп. Серега, достань еще тарелки там такие вот. Да. Ба, держи. А ложки что? Сейчас мы И ложки достань, все достань. уберем. Горячий. Да, подвинь чуть-чуть. Колбасы не надо столько много резать. Две палки было, я В светофоре продают, блядь,
специально взял побольше. Я говорю, что жена говорит, что, блядь, собаки, что ли? Пусть собаки на рыбалку самое то. Да, конечно. Куда что? Тарелки железные. Держись. Это что такое? Я говорю, да. Ну что, друзья, все, мы вроде как остепенились. Ужин за сегодняшний день первый раз горячее. Время у нас 8 час. Сварили гороховый суп. Короче, разбились. Место прикольное. Туман уже. Сейчас потемнеет уже мах. Так, немножко разбазировались, кушаем. О, честно устали. Все устали. Не знаю, вроде ничего не делаешь, а устаешь. Так что ужинаем. Ставим палатку и, наверное, отдыхать будем. Потому что все устали. Когда чувствовал, вообще спалил. Вам как, где я с вами приехал? А вот что, в отпуске? Все, Женек, бери вон эту. Тяни. А что тут? Разона, да, уже? Давай. Щелкнул? А? Щелкнул? Да. Все, давай теперь. Теперь в ту сторону иди. Теперь внутрь залазить и потолок. Ставили домик, друзья. Берег у нас. Сегодня это палатка у ребят. Ничего такая, пойдет. И сегодня будем спать в ней все вместе. До Шельвицка только. Вот где мы спали, ниже до Шельвицка. Ну, я знаю. Вот до туда. И все. А ниже же там ебать ямы какие. Вот это глаз, ребята. Вот это глазик. Смотрите, какой глаз, ребята. Видали такой глаз? Охренеть. Настоящий глаз. Драконий. В общем, друзья, час ночи. Женьком посидели возле костра, классно. Пацаны спят уже. До завтра. Великолепная ночь. Спокойно, холодно, нормально. В общем, завтра что? Сплав, рыбалка. Будем надеяться. Спокойной ночи. Доброе утро, ребята. Давно уже проснулись, позавтракали. В общем, собираемся второй день. Сегодня у нас маршрут такой, не особо такой интересный. Ну, по вчерашним поклевкам ничего не могу сказать. Все нормально, ребята. Палаточку убрали, ночевали вот здесь, на таком поле. Красота. Бережок, такие березки. Все, догорает мусор, там фантики. Сейчас зальем. Грузим лодки и вперед. Погода шикарная, несмотря на 22 августа, 27 градусов. Сегодня день за республики у нас. Всех
Земляков поздравляю с праздником. Power on. 9. Ну все, греемся. Ну все, давайте, всем ни хвоста, ни чешуи, погнали. Чёрту. Погнали. Вот столовая ребят бобра. Причем сегодняшняя, скорее всего. Вот так он иву обгладывает, шкурку съедает. И вот такие палочки остаются. Вот, печали, ребята. Проблема с мотором у нас одним. Я не одеваю его. Перегружаемся. Сейчас тащить будем. Че, вообще там, да, ходуном все? Смотри, главное, чтобы не упал этот, блин. Нырнет и все, не найдешь, блин. Он стоит, знаешь, сколько сейчас, блин? Все у нас. Одну лодку потащили до деревни. Серега ко мне сел. Будем с Серегой рыбачить пока. Сейчас что батя решит. Посмотрим. Там, когда мы будем подъезжать к первому перекату, где мы лодки спускаем, там так мелко, там придется на веску. Там еще перед этим такой перекат. Ну, разберемся, что. Там... Сейчас что решат. Пойдем дальше или может домой поедем, не знаю. Что скажут сейчас. До этого. Там же недалеко. Да, мы уже подходим. Добрались до цивилизации. Ну как сказать, тут трасса, мост. Сюда мы и вызвонили машину. Мотор вообще что-то рассыпался весь. Задняя скорость сначала пропала, а потом весь задний снизу вот этот, где редуктор, все ходуном. Серега, мы шли сейчас с троллингом, что-то обкидывали. Ну, короче, все по старой схеме, ребята. Не берет она просто, не все. Сейчас будем решать, что делать. Какие планы. Кстати, с отсюда, друзья, я когда-то сплавлялся. Есть видео. Этот маршрут я ходил, а вот тот верхний не трогал. Так, друзья, у нас мотор развалился. Открутились болты. Плохо надутые, потом легкие, они потом летят. Вроде бы даешь пас, Одного везли. Да. Не выжил. Кстати, так отцу. Так, ну что, брать будем сегодня рыбу, нет? Конечно. Все. Эту лягушку-то, блядь, должен брать, да? Все, мужики поигрались, давай теперь надо Да. рыбачить начинать. Теперь начнем, да. Только был срыв и сразу, смотри, вторая. Через пацак упала. Женя говорит, если через ячу проходит, значит не берем, короче. Молодцы. Мужики еще поймали одну, да, мелкую. Видишь, блесна как работает? Не просто так. Вчера отец ловил, сегодня видишь. А мы тут что-то, видишь, макаем, толку нету. Реально рабочая. У тебя такой блесна нет? Нет, у меня блесен вообще нет. Да, Женек, рабочая походу. Жестко.
Вон, видишь, там что творится? Что, братцы, мы уже в другой деревне, так скажем, проплыли 2 больших моста, пару маленьких. В общем, нашли слип и выгружаемся. Сейчас Женя подгонит машину и домой. Время 6 час вечера. Рыбалка, ребята, убила. Река коварная. Блин, вообще не дала. Вообще не дала. Не знаю, опубликовать такое видео или нет. В общем, ну отдохнули там, конечно, капитально. Крутые места. Тайга, ребята. Прошли немало. Прям так достойно. Ну, вот такой болт. Вот такой. Очень понравилось. Я этот маршрут не ходил. В общем, спасибо Женьке, что так пригласил. У него дали мне лодку, мотор. Погнал, Андрюха. Погода, ребята, жара это убийственная. Она просто убила весь сезон. Мы вернемся на этот маршрут немножко попозже, ребят. А пока погрузка, выгрузка. Ну, я думаю, к вечеру дома буду. Может, даже застану не спящих. Все, братцы, берегите себя. На связи. Возвращаюсь домой. В машине стояла гробовая тишина. В глазах ребят я увидел усталость. Усталость от трудовой рыбалки. Да, рыбалка получилась, на мой взгляд, очень трудовая. Бесклёвие, жара, мошка, тяжелые перекаты, постоянная намотка травы на винт. Это было прям серьезно. Но несмотря на то, что в нашем экипаже были молодые ребята, я имею в виду себя, Женю, ну и в возрасте, ну и совсем молодые пацаны. Рыбалка, ребята, это такое занятие, которое, наверное, надо любить с детства, и этим надо жить. Пройденный маршрут, ребят, для меня прям какое-то завоевание очередного места, потому что этот маршрут я не проходил. И спасибо Жене, что пригласил меня на эту рыбалку. Я точно знаю, что в этих краях рыба есть, рыбы полно. Помимо щуки, окуня, здесь есть и благородная рыба, рыба хариус. В наших краях, которую надо искать и попадать на нее. Да, мы не попали в рыбу, но какой был вечер, какая была ночь, какое было путешествие. Это только надо проживать, это надо проходить. И тогда через неделю, через год ты вспоминаешь и говоришь возле костра, когда сидишь и говоришь: а помнишь в прошлом году, когда мы проходили, было еще хуже или намного лучше. Так что, друзья, рыбалка — это стихия, это своя жизнь. Берегите себя. Пока.